повторяю. Голым нельзя. Но жарко же, дядя. Всем жарко, здесь общественное место. Да мне недалеко, одну остановочку. Оденьтесь и езжайте хоть до конца. Ну что одеваться, если через минуту сходить? Не всем интересно на вашу фигуру смотреть в некультурном виде. Здесь женщины, дети. В театр не больше в таком виде не пойдете. Конечно, не пойду. А что я там не видел? Ну, люди, ни стыда, ни совести. Спасибо, хоть штаны надел. Это у тебя штаны. А у меня, дядя, джинсы. За них весь твой корабль можно купить. Сказал, голым не пущу. Не мешайте. Сейчас отходим. А надену, пустишь? Обязательно. Эх, дядя, дядя, укутаюсь, как ты хотел. Только смотри, от своих слов не отказывайся. Прошу.